السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я буду рассказывать о тех сподвижниках, о которых в истории ислама и в повествованиях имеется мало информации об их жизни и связанных с ними событиях. О некоторых из них рассказано очень мало, и иногда это всего лишь несколько строк. Поскольку я хочу, чтобы все сподвижники, участвующие в битве при Бадре, были представлены в одном сборнике, поэтому для сегодняшней проповеди я выбрал несколько имен, хотя информации о них очень мало. А что касается статуса этих сподвижников, то воспоминания о них также являются для нас благословенными. Несмотря на свою бедность и слабость, они стояли в первых рядах ради сохранения религии, и они не попадали под влияние страха из-за силы врагов. Напротив, они полностью уповали на Всевышнего Аллаха. Они принесли обет верности, преданности и любви по отношению к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И для его исполнения они не отказались от пожертвования своей жизнью, и благодаря исполнению им обета верности Всевышний Аллах благовествовал им, что Он доволен ими. Одним из этих сподвижников был сподвижник по имени Хазрат Абдур-Раби бин Хак бин Аус. Некоторые называли его Абдур-Раб, а другие Абдулла. Ибн Исхак называл его Абдулла бин Хак. А Ибн Амар называл его Абдур-Раб бин Хак. Он происходил из рода Бану Сада, племени Бану Аль-Хазрадж, и он принимал участие в битве при Бадре. Имя следующего сподвижника Хазрат Сальма бин Сабит. Его полное имя Сальма бин Сабит бин Вахш. Он принимал участие в битве при Бадре и был убит в битве при Ухуде Абу Суфьяном. Его отец Сабит бин Вахш, дядя Ифа бин Вахша и брат Амара бин Сабита также были убиты в этой битве. В битве при Ухуде приняли участие многие члены его семьи. Его мать звали Лайла бинт
Яман, она была сестрой Хазрата Хузайфы ибн Аль-Ямана. Имя следующего сподвижника Хазрат Санан бин Сайфи. Он происходил из рода Бану Сальма, одного из родов племени Бану Хазрадж. Его мать звали Найла бинт Кейс. У него был сын по имени Масуд. Он принял ислам благодаря проповедованию Мусаба ибн Умейра на 12-м году пророческой миссии посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он был одним из 70 ансаров, принесших обет верности в Укбе Сания. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва, и в этой битве он обрел мученическую смерть. Имя следующего сподвижника Абдулла бин Абдуманаф. Его прозвище было Абу Яхья. Его мать звали Хумайма бинт Убейт. У него была дочь по имени Хумейма. Его жену звали Руби бин Туфейль. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Мухрадж бин Амир бин Малик. Он умер в то утро, когда сподвижники отправились на битву при Ухуде. Он происходил из рода Бану Ади бин Наджар. Имя его матери Сауда бин Хусайма бин Харис. Он был из племени Аус. Его мать была сестрой Саада бин Хусайми. Его жена Умми Сахаль бин Аби Хардж родила ему дочерей Асму и Кульсум. Он принял участие в битве при Бадре. Он умер в тот день, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, со своими сподвижниками выступил в поход на битву при Ухуде. И поскольку он намеревался принять участие в битве при Ухуде, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, считал его одним из участников этой битвы. Имя следующего сподвижника Айс бин Майс. Он был из числа ансаров. Он был из племени Бану Зарик. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Сувайби бин Харсмала. Вместе со своим братом Музам бин Майсон он принимал участие в битве при Бадре. Он также принимал участие в битве у колодца Маун и в битве Урва. Он принимал участие во всех битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. В 12 году по хиджре он обрел мученическую смерть в битве при Ямаме. Имя следующего сподвижника Абдулла бин Сальма бин Малик. Он был из числа ансаров и был из племени Балы. Он принял участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Он обрел мученическую смерть в битве при Ухуде. Его тело и тело Хазрата Муждар бин Зияда завернули в одну накидку и их вместе на одной верблюдице отвезли в Медину. Мать Хазрата Абдуллы бин Сальмы пришла к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказала: «О посланник Аллаха, мой сын участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде, и он погиб в битве при Ухуде. Я хочу, чтобы его похоронили в Медине, чтобы я чувствовала, что он находится рядом со мной». Хазрат посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, разрешил ей сделать это. Хазрат Абдулла бин Сальма был крупным и тяжелым человеком, а Хазрат Муждар бин Зияд были нормального телосложения. Однако, когда их везли на верблюде, они имели одинаковый вес. И когда люди с удивлением спросили об этом у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он сказал: их благие деяния сделали их равными.
Имя следующего сподвижника Хазрат Масуд бин Халда. Его также называют Масуд бин Халид. Он был из числа ансаров и происходил из племени Бану Зарик. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Согласно некоторым повествованиям, он погиб в битве у колодца Маун, а согласно другим повествованиям, он погиб в битве при Хайбаре. Имя следующего сподвижника Хазрат Масуд бин Саад. Он был из числа ансаров из племени Бану Зарик. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Согласно некоторым повествованиям, он погиб в битве у колодца Маун, а согласно повествованиям Мухаммада бин Умара и Абу Наима, он погиб в битве при Хайбаре. Имя следующего сподвижника Зайд бин Аслам. Он тоже был из числа ансаров и происходил из племени Бану Уджлан. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Он обрел мученическую смерть в сражении против Туляхи бин Хувалида аль-Азди в период халифата Хазрата Абу Бакра. Сражение между Туляха бин Хувалидом аль-Азди, который притязал на пророческий сан, и мусульманами произошло у источника Газа в Наджаде. Имя следующего сподвижника Абу аль-Мунзар Язид бин Амир. Его также звали Язидом бин Амиром. Он был из племени Бану Сават. Он участвовал в Баяте Угба, в битвах при Бадре и при Ухуде. Он имел много детей, которые жили в Медине и в Багдаде. Имя следующего сподвижника Амар бин Салиба. Он также был из числа ансаров и был из племени Бану Ади. Он получил известность благодаря своему прозвищу и участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Он сам рассказал, как он встретился с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в поселении Сияла. Там он принял ислам, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, своей благословенной рукой погладил его по голове. Один сподвижник по имени Вазахар бин Сальма рассказал, что его отец передал, что Хазрат Амар бин Салаба прожил более 100 лет, но его волосы не сидели в том месте, которое погладил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Имя следующего сподвижника Абдулла бин Сальба. Он был из числа ансаров и принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Он принимал участие в битве при Бадре вместе со своим братом Хазратом Бухад бин Сальба. Имя следующего сподвижника Хазрат Мухаб бин Сальба. Он тоже был из числа ансаров и принадлежал к племени Бали. У него было 2 брата, Хазрат Абдулла и Хазрат Язид. Вместе со своим братом, Хазратом Язидом, он принимал участие в первом и втором баятах при Акабе. И вместе со своим братом он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Некоторые сподвижники называли Мухаб бин Бухад бин Сальба. Имя следующего сподвижника Хазрат Халик бин Масуд. Он тоже был из числа ансаров, принадлежал к племени Бану Саада и участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Абдулла бин Кайс бин Сахар. Он был из числа ансаров и принадлежал к племени Бану Сальма. Вместе со своим братом Маабад бин Кейсом он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Абдулла бин Аббас. Он был из числа ансаров и принадлежал к племени Бану Ади.
Некоторые назвали его Абдулла бин Абис. Вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он принял участие в битвах при Бадре, при Ухуде и во всех других битвах. Имя следующего сподвижника Хазрат Мутаб бин Кашир. Он тоже был ансаром, и некоторые его звали Мутаб бин Вашир. Он происходил из племени Аус и участвовал в баяте при Акабе и битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Савад бин Разан. Он тоже был ансаром, и некоторые называли его Савад бин Зарик. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Мутаб бин Ауф разилохан. Он был из племени Бану Хаза. Племя Бану Хаза было в дружественных отношениях с племенем Бану Махзум. Его также звали Хазрат Мутаб бин Аль-Хамара. И он имел прозвище Абу Ауф. Он участвовал во второй хиджре в Абиссинию. Когда он переселился из Мекки в Медину, он остановился у Хазрата Мубашира бин Абдуль-Мунзара, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Сальбы бин Хатиб Ансари. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, в битве Урва и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он умер в 57 году хиджры в возрасте 78 лет. Имя следующего сподвижника Хазрат Буджир бин Абу Буджир. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде, о нем известно только это. Имя следующего сподвижника Амир бин Букир. Он происходил из племени Бану Саад, и вместе со своими братьями Хазратом Аясом бин Букиром, Хазратом Акилем бин Букиром и Хазратом Халидом бин Букиром принимал участие в битве при Бадре. Все они приняли ислам в Даруль-Аркаме. Он обрел мученическую смерть в битве при Ямаме. Имя следующего сподвижника Хазрат Амар бин Сурака бин Мутамир. Он умер в период халифата Хазрата Усмана. Его мать звали Кадама бинт Абдулла бин Умар. Некоторые называли его мать Амина бинт Абдулла бин Умер бин Ахьюб. Хазрат Амар бин Сарака происходил из племени Бану Ади. Хазрат Абдулла бин Сарака был его братом. Когда они оба переселились в Медину, они остановились у Хазрата Рафа бин Абдуль-Мунзира из числа ансаров. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Саада бин Зейда. Он участвовал во всех битвах и при Бадре, и при Ухуде, и Урва, и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Амир бин Рабия повествует: Хазрат посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил нас в поход на Нахл. Вместе с нами был и Хазрат Амар бин Сурака. Он был стройного телосложения и имел высокий рост. И в пути по причине голода он положил свои руки на живот, сел и не мог идти дальше. Мы сильно привязали его к его животу камень, и после этого он смог пойти с нами дальше. Мы пришли в одно арабское племя, и они накормили нас, и после этого мы отправились дальше. У сподвижников было и чувство юмора. Когда они снова отправились дальше, он сказал: раньше я думал, что ноги поднимают живот, но сегодня я убедился в том, что это живот поднимает ноги. Хазрат Умар подарил ему участок земли в Хайбаре. Как я уже сказал, он умер в период халифата Хазрата Усмана, радиаллаху анху. Имя следующего сподвижника Хазрат Сабит бин Хазаль. Он был из рода Бану Амар бин Ауф, племени Бану Хазрадж.
вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва и во всех других битвах. Он погиб мученической смертью в 12 году по хиджре в битве при Ямаме во время халифата Хазрата Абу Бакра, разиаллаху анху. Имя следующего сподвижника Хазрат Сабих бин Кейс. Он был из числа ансаров и принадлежал к племени Бану Хазрадж. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Его мать звали Хадиджа бинт Амар бин Зайд. Его жена была из племени Бану Джадара. У него был один сын по имени Абдулла. Он умер в раннем детстве, и других детей у него не было. Хазрат Убада бин Кейс был его братом. Хазрат Сабих бин Кейс и Хазрат Убала бин Кейс были его дядями. Еще одним его родным братом был Хазрат Зайд бин Кейс. Имя следующего сподвижника Хазрат Хабаб. Он был освобожденным рабом Хазрата Утбы бин Газвана. Он имел прозвище Абу Яхья. Его племя находилось в дружественных отношениях с племенем Бану Науфаль. После переселения в Медину посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Тамима Маули Хараш бин Асмы. Хазрат Хабаб вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва и во всех других битвах. Он умер в 19 году по хиджре в Медине в возрасте 50 лет. И Хазрат Умар совершил его заупокойную молитву джаназа. Имя следующего сподвижника Хазрат Суфьян бин Наср. Он был из числа ансаров и происходил из рода Бану Джошам, племени Бану Хазрадж. Относительно имени его отца есть разногласия. Некоторые называли его Наср, а некоторые Башир. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Согласно одному повествованию, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Фейса бин Хариса. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Мухши Аль-Тай. Он известен по этому своему прозвищу. Его имя было Саид бин Мухши. Его племя находилось в дружеских отношениях с племенем Бану Асад. Он был в числе первых переселенцев в Медину и участвовал в битве при Бадре. Имя следующего сподвижника Хазрат Вахаб бин Аби Сура. Муса бин Угба повествует, что Хазрат Вахаб вместе со своим братом Амаром
принимал участие в битве при Бадре. Хайсам бин Ади назвал его имя в числе переселенцев в Абиссинию. Однако некоторые повествователи, например, Бладурай, сказали, что это неверно и его не было в числе тех, кто переселился в Абиссинию, но он был участником битвы при Бадре. Имя следующего сподвижника Тамим Мауля Бану Ганам. Он был из числа ансаров, а также он был освобожденным слугой Бану Ганам аль-Аслам. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Абуль Хамра Мауля Хазрат Харид бин Афра. Он также принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Направляясь на битву при Бадре, Хазрат Муаз, Хазрат Ауф, Хазрат Муавис и их освобожденный слуга Абуль Хамра поочередно ехали на одной верблюдице. Имя следующего сподвижника Хазрат Абу Субра бин Аби Рухам. Его прозвище Абу Субра было настолько известно, что люди забыли его настоящее имя. Его мать звали Бара бинт Абдуль-Муталиб. Она была тетей посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и таким образом он был двоюродным братом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, по линии отца. Хазрат Абу Субра дважды переселялся в Абиссинию, и во второй раз вместе с ним переселилась его жена Умми Кальсум бин Сухель бин Амар и трое их сыновей Мухаммад, Абдуллах и Саад. После переселения в Медину он остановился у Мунзира бин Мухаммада. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Салама бин Саламах. Хазрат Абу Субра участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде и Урва и в других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. После смерти посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он уехал в Мекку и умер в период халифата Хазрата Усмана, разъяллаху анху. Имя следующего сподвижника Хазрат Сабит бин Амар бин Зайд, разъяллаху анху. Историки Ибн Исхак и Зухри считали его принадлежащим к племени Бану Наджар, а Ибн Мундах считал его принадлежащим к племени Бану Аджша. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде, и он погиб в битве при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Абуль Авар бин Харис. Относительно его имени есть разногласия. Ибн Исхак называл его Кааб, Ибн Умара называл его Харис бин Залим. Те, кто не знали его рода, связывали его с его дядей Каабом. Ибн Хишам говорил то же самое. Его мать звали Умми Наяр бинт Аяс бин Амир. Она была из племени Аль-Хазрадж, рода Бану Ади бин Наджар. Он принимал участие в битве при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Аббас бин Амир бин Ади. Ибн Исхак и Муса бин Укба называли его Аббас. Его мать звали Уммуль-Банин бинт Захир бинт Салабах. Он происходил из рода Бану Сальма, племени Бану Хазрадж. Хазрат Аббас был в числе 70 ансаров, которые принимали участие в баяте при Акабе. Он участвовал в битвах при Бадре и при Ухуде.
Имя следующего сподвижника Хазрат Аяс бин Букейр. Его также называли Ибн Абу Букейр. Он происходил из племени Бану Саад бин Лейс, которое было союзником племени Бану Ади. Хазрат Акиль, Хазрат Амир, Хазрат Аяс и Хазрат Халид все вместе приняли ислам в Даруль-Аркам. После переселения они все остановились у Рафа бин Абдуль-Мунзира. Со стороны матери у них было еще 3 брата, и все они принимали участие в битве при Бадре. Ибн Юнус писал, что Аяс принимал участие в победе над Египтом. Он умер в 34 году по хиджре. Согласно одному из повествований, он погиб в битве при Ямаме. Его братья Хазрат Муаз, Хазрат Акиль и Хазрат Муавиз погибли в битве при Бадре, а Хазрат Халид погиб в Раджи. Хазрат Амир погиб в битве при Ямаме. Есть еще одно повествование о том, что Хазрат Амир обрел мученическую смерть в битве у колодца Маун. Хазрат Аяс бин Букейр принимал участие в битвах при Бадре, битве при Ухуде, Урва и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он был одним из первых мусульман и одним из тех, кто первым переселился в Медину. Он был отцом Мухаммада бин Аяса бин Букира. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хариса бин Хазмаха. Он также был поэтом. Зайд бин Аслам повествует, что однажды его дети пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и попросили его о том, чтобы он провел церемонию никах их сестры с одним человеком. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал им: что вы думаете о Хазрате Биляле? Он лучше его, поэтому подумайте об этом. Спустя некоторое время они еще раз пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и попросили, чтобы он провел церемонию никах с тем же самым человеком. Но ответ посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был тем же самым, и они ушли, чтобы поразмышлять над этим. Затем они пришли в 3-й раз и снова попросили о том же самом. Но посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ответил им то же самое и добавил: что вы думаете о человеке, который находится среди обитателей рая? И после этого они согласились с желанием посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и выдали свою сестру замуж за Хазрата Биляла. Вот таким высоким статусом обладал Хазрат Билял, разъяллаху анху. Они отказались 2 раза, но затем согласились с мнением посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Каждый из подвижников обладал своим статусом. Некоторые из них соглашались с 1-го же раза, а другие нуждались во времени для размышлений. И из этого события становится ясно, каким высоким статусом обладал Хазрат Билял, разъяллаху анху. Имя следующего сподвижника Хазрат Малик бин Намиля. Его мать звали Намиля, его также назвали Ибн Намиля. Он происходил из рода Мазина племени Аус, которое находилось в дружественных отношениях с племенем Бану Муавия. Он принимал участие в битве при Бадре и при Ухуде и погиб в битве при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Анис бин Катада бин Рабия. Он происходил из племени Аус, участвовал вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в битве при Бадре и в битве при Ухуде. Его убил Абуль-Хакам бин Ахнас бин Шарик. Его супругой была Хазрат Ханса бин Хазам. После того, как он обрел мученическую смерть в битве при Ухуде, ее отец выдал ее замуж за одного человека из племени Музина, но он ей не понравился, и она пришла к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказала ему об этом.
Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что бракосочетание без ее согласия является недействительным, поскольку ее отец выдал ее замуж за человека, который ей не нравился. После этого Хазрат Ханса вышла замуж за Хазрата Абу Лубаба, и в этом браке у них родился сын Хазрат Саид бин Аби Лубаба. Это был пример использования женщиной своего права на свободу выбора супруга. И те люди, которые выдают своих дочерей замуж против их желания, должны обращать на это внимание. Имя следующего сподвижника Хазрат Харис бин Аль-Фуджа. Он был из племени Бану Ганам и принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. Имя следующего сподвижника Хазрат Рафи бин Анджах. Он был из числа ансаров, его отца звали Абдуль-Харис, его мать звали Анджах. Он получил известность благодаря имени своей матери. Он относился к племени Бану Умайя бин Зейд бин Малик. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде и Урва. Согласно одному из повествований посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Абдуль-Хариса. Имя следующего сподвижника Хазрат Хулайда бин Кейс. Его мать звали Адам бинт Аль-Кейн. Она была из племени Бану Сальма. Некоторые повествователи также называют ее Халид бин Кейс и Халид. Он принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде. У него был один родной брат Халад бин Кейс. И согласно некоторым источникам, его брат тоже считается одним из тех, кто принял участие в битве при Бадре. Имя следующего сподвижника Хазрат Сакаф бин Амар. Относительно того, к какому племени он принадлежал, есть разные мнения. Некоторые считали его из племени Бану Ислам, некоторые из Бану Асад и некоторые из племени Бану Салам. Его племя имело дружеские отношения с племенем Бану Асад, а некоторые считали, что оно было союзником племени Бану Шамс. Вместе со своими двумя братьями Маликом бин Амаром и Батланджем бин Амарамон принимал участие в битве при Бадре. Хазрат Сакаф бин Амар был в числе первых сподвижников, переселившихся в Медину. Он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва, при Худайби и при Хайбаре, и он обрел мученическую смерть в битве при Хайбаре. Имя следующего сподвижника Хазрат Субра бин Фатик. Он был братом Хурайма бин Фатика и происходил из племени Бану Асад. Его отца звали Фатик бин Аль-Ахрам. Хазрат Субра называл его Амура бин Фатик. Хазрат Айман бин Харим повествует: «Мой отец и дядя принимали участие в битве при Бадре, и они взяли у меня обещание, что я не буду воевать против мусульман». Абдулла бин Юсуф повествует: «Субра бин Фатик был тем, кто разделил Дамаск между мусульманами, и он считается из числа сирийцев». Абдулла бин Юсуф продолжает: «В руках всемилостивого Аллаха находятся весы, и он возвышает некоторые народы, а другие унижает по причине их деяний». Однажды Хазрат Абу Дарда сказал, что свет посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сопровождает Хазрата Субру. Абдурахман бин Аяс повествует: «Я увидел одного человека, который говорил плохие слова в адрес Хазрата Субры, однако он не отвечал ему, сдерживая свой гнев, и из его глаз текли слезы. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал о нем: он будет хорошим человеком, если пострижет свои длинные волосы и поднимет свою набедренную повязку». И когда он узнал об этом, он сразу же поступил согласно желанию посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Субрах сам рассказывал: «У меня было желание
чтобы ко мне каждый день приходили многобожники в кольчугах, и мы сражались друг с другом. И если они убьют меня, то это будет хорошо, поскольку я обрету мученическую смерть. А если я убью его, то пусть приходит другой. Согласно мнению некоторых повествователей, он не принимал участия в битве при Бадре. Однако Хазрат имам Бухари считал его и его брата из числа тех сподвижников, которые принимали участие в битве при Бадре. Это были рассказы о некоторых из сподвижников. А сейчас я совершу две заупокойные молитвы. Имя первого, за кого будет прочитана молитва, господин Умку Аднан Исмаил. Он был главой общины Малайзии. Он скончался 8 октября в возрасте 70 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Его отец, который принял Ахмадият в 1956 году благодаря проповедованию Мауляны Мухаммада Садыка и проповедованию первого главы общины Сингапура господина Мухаммада Саликина, был одним из первых мусульман Ахмади в Сингапуре. Его отец был муфтием штата Джохар, Малайзии, и со стороны матери он был родственником правителя этого штата. После принятия Ахмадията ему поручили другие государственные обязанности. Покойный господин Умку Аднан Исмаил родился в августе 1944 года. В 1968 году он закончил Сингапурский университет и получил степень бакалавра политологии. В 1969 году он начал работать на государственной службе в области внешних связей. С 1969 по 1981 год он работал в исследовательском отделе премьер-министра, и в течение этого времени он работал в посольстве в Пекине и Бангкоке. Затем он был повышен в должности и был назначен руководителем Совета национальной безопасности, и на этом посту он проработал с 1984 по 1992 год. Кроме этого, с 1992 по 1997 год он работал на госслужбе в других местах. В 1996 году ему сделали операцию аортокоронарного шунтирования, и после этого в 1997 году он еще раз начал работать в исследовательском отделении премьер-министра и вышел на пенсию в 1999 году. И хотя он вместе со своим отцом принес обет верности в 1956 году, активным мусульманином Ахмади он стал только после того, как вернулся из Бангкока в 1981 году. После этого его связь с общиной укрепилась. В 1986 году Хазрат IV халиф Рахимуллаху Тааля назначил его первым главой общины Малайзии. И в течение всего этого времени под его руководством община развивалась и укреплялась. В период его руководства в Малайзии были построены мечети Байтус-Салам и Байтур-Рахман. Он оказал очень большую помощь в приглашении миссионеров из Индонезии в Малайзию и их дальнейшем обустройстве. Он также отправлял студентов из Малайзии в Джамия Ахмадия, в Рабву и Кадиян. Последние 2 года его здоровье ухудшилось, и он долго лежал в больнице. Он написал мне, что хочет лечиться в кардиологическом институте Тахир в Рабве, и в мае этого года он там лечился, и его здоровье улучшилось. Но затем оно вновь ухудшилось, и он лег в больницу. По милости Всевышнего Аллаха он был муси, он оставил 1 дочь и 2 сыновей после себя. Несмотря на то, что он состоял в родственных отношениях с правителем своего штата, он был очень смиренным человеком и прекрасным образом выполнял свои государственные обязанности и общинные обязанности. Отправляя свои отчеты в центр общины, он проявлял заботу об очень тонких аспектах. Для выполнения общинных обязанностей он до поздней ночи работал в офисе. Он очень хорошо относился к служителям общины и членам общины, и особенно к миссионерам. Он очень беспокоился о воспитании детей общины и их образовании, и он сказал: «Дети – это наше будущее». Его супруга рассказала, что он всегда беспокоился о том, чтобы дети получали хорошее образование, и чтобы он всегда думал о том, как можно развить общину. В день, когда он умер, все машины скорой помощи были заняты, и не было транспорта, чтобы отвезти его тело в мечеть.
члены общины обратились к одному китайцу, господину Куанчи, водителю машины частной скорой помощи, который всегда помогал отвозить тела умерших. Этот отец написал на своей странице в Фейсбуке, что, перевозя это тело, он обрел необыкновенный опыт. Он написал: «Когда я вез его на своей машине, то дорога, на которой всегда была пробка, внезапно стала свободной, и путь до мечети, который я обычно проезжал за час, в этот день я проехал за 25 минут. И зайдя в мечеть, я почувствовал, что сегодня я привез тело какого-то религиозного служителя». Руководитель отдела Вакилю Табшир в Рабве, господин Мансурхан, написал: «Господин Аднан Исмаил в течение долгого времени руководил общиной Малайзии. Он был словно отец для членов своей общины. Во время моего рабочего визита в Малайзию мне посчастливилось разговаривать с ним относительно дел, связанных с общиной. Я нашел его человеком, совершавшим свои дела с мудростью. И даже при неблагоприятных обстоятельствах он всегда успешно выполнял свои обязанности перед общиной. В трудных вопросах его мнению доверяли. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю, и пусть его добродетели продолжатся в его потомках, и пусть они будут тесно связаны с общиной». Имя второй покойной, по которой будет прочитана заупокойная молитва, это госпожа Хамида Бегам. Она была супругой Чодри Халиля Ахмада из Рабвы. Она скончалась 5 октября в возрасте 74 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она родилась в ахмадийской семье в деревне Бхини-Бангар, находящейся рядом с Кадианом. Она регулярно совершала пятикратные молитвы. У нее не было светского образования, но она обладала безграничной любовью к священному Корану. Она по нескольку раз в день читала Коран, и в месяц Рамазан, по той же самой причине, что она любила слушать священный Коран, она участвовала в намазах таравих. Когда в Рабве женщины совершали пятничную молитву, она всегда старалась приходить в мечеть Акса в Рабве самой первой. И, удовлетворяя это свое желание, она всегда приходила в мечеть заблаговременно. Она была очень скромной в своей повседневной жизни. Она делала взносы, откликаясь на различные призывы совершать пожертвования. И она жертвовала свои личные сбережения и благодарила Аллаха за то, что Он даровал ей возможность совершать пожертвования на строительство мечети. За своих личные сбережения она выдала замуж многих девушек и сама готовила приданое для многих бедных девушек. Она неоднократно совершала пожертвования своими золотыми украшениями и дарила их бедным людям. Она находила большую радость в посещении бедных людей, и она с большой щедростью оказывала помощь людям и никого не отпускала с пустыми руками из своего дома. По милости Всевышнего Аллаха она была мусией, она оставила 2 дочерей и 8 сыновей. Она была старшей сестрой бывшего миссионера Латифа Ахмада Кахлу. Ее старший сын доктор Мурзафар Чодри много раз имел честь делать временный вакф. Он живет здесь, в Великобритании. Ее сын Башарат Навид является миссионером и служит общине на острове Реюнион. Ее зять Хафиз Абдул Халим также является миссионером и работает в Рабве. Один из ее внуков тоже миссионер, и 2 внука являются хафизами Корана. Один из ее внуков учится в Джамия Ахмадия в Великобритании. Обычно я совершаю заупокойные молитвы по матерям миссионеров, которые работают в местах их назначения и не могут принимать участие в похоронах своих родителей. Башарат Навид Сахиб находится в месте своего служения, и он не смог приехать на похороны своей матери. И по этой причине я решил сегодня совершить ее заупокойную молитву. Башарат Навид Сахиб написал: «После окончания Джамия Ахмадия, когда меня отправили на место моего служения, однажды я приехал домой, и в один из дней утром я не смог пойти в мечеть на утреннюю молитву, и на это она мне сказала: «Сынок, когда ты находишься на месте своей службы, ты ходишь в мечеть из-за страха перед людьми, но запомни, что здесь тебя видит Бог, поэтому всегда оберегай свои молитвы. Запомни, Бог видит тебя всегда.
Он также написал: когда я учился в Джами Ахмадия, скончался мой отец, и все мои братья уехали за границу, и она заботилась о доме с большой стойкостью. Однажды я в шутку сказал ей: я попрошу ответственных лиц общины не отправлять меня далеко, чтобы я смог ухаживать за своей матерью, потому что она осталась одна. И она с полной серьезностью и очень строго сказала мне: нет, ты должен работать там, куда тебя направит община. Не может быть такого, чтобы тот, кого я посвятила служению общины, находился рядом со мной. А тому, кто зарабатывает мирское, я говорю: уезжайте куда хотите и зарабатывайте мирское. Если я пожелаю кого-то оставить рядом с собой, то я вызову к себе не тебя, а того, кто зарабатывает тебе мирское. Вот такой была ее страсть служения общине. Далее он пишет: в 2013 году, когда я в последний раз приезжал в Пакистан в отпуск, я сказал ей: я оставлю у вас свою жену и детей, поскольку она была уже пожилой и ей было трудно даже вставать с постели. Но она не разрешила мне это сделать и сказала: дети и жена должны жить вместе со своим отцом и мужем. В этом есть урок пожилых людей для других. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степени в раю, и пусть ее потомки с преданностью придерживаются своей религии. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر